Всем привет! Всем привет! Мы вдвоем сегодня показываем свой завтрак. Так, открываем холодильник. Что? Здесь какая-то коробочка. Оп. Потом позавтракаем. Сначала покажем вам распаковочку. Мы сами не знаем, что это такое. Мы просто вам хотели показать завтрак. А тут какая-то коробка. Мы с ней хотим ее распаковать. Да, очень хотим. Ну, давайте будем вместе распаковывать. Сейчас я тебя поставлю. Пусть пока полежит. Ладно, берем пульт от телека, ложим его вот сюда вот таким вот образом. Смотрите. Ложим пульт сюда вот таким образом. Оп. И сюда вот ее посадим. Вот видите, она на пульте сидит. Пусть она лучше к нам будет вот так повернута. Все, мы ее посадили. Она тоже будет реагировать. Она будет как закадровый голос, если что. Я думала, там этот набор. Там что-то другое. Начнем с вот этого крема. Я знаю, что это за крем. Это омолаживающий крем. Вот. Только для кукол омолаживающий крем. Проверим. Это воняет шампунем. Давайте нашей куколке омолаживающий крем для кукол. Так что намажем ей ножки. Давайте. И правда решила намазать эти ноги. Я вот эти вот семки сюда не кладу. Крем очень странный, из зернышек, как будто бы еще шампунем. Вы посмотрите, вот ножки намазала, вот этих зернышек нет здесь, потому что я их не стала накладывать. Она у нас всю распаковочку будет здесь. Вот так вот сидеть с такими ножками. Зефирка! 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 Почему одна? Почему? Сейчас мы ее распакуем. Она вот в таком вот пакетике. Обычный пакет. Здесь вот такая вот бумажечка сзади. Что-то написано. 30.05.2025. 05? Так. 0,5 это что? Я забыла просто. Я забыла, что такое 0,5. Напомните мне, что такое 0,5. Ну, мы открываем зефирку. Она как будто бы старенькая. Она сыпется. Первый кусь, как говорит Таня, кусь. Это просто шикарно. Верх вот такой сладенький, кисленький чуть-чуть. Печенье просто идеальное. Я обожаю вот такое печенье. Я обычно в тарелочках ем, чтобы крошки на пол не падали. Или на стол. Я всегда после этого притираю. Мне не нравятся крошки. Буду есть с бумажкой. Крошки тоже ем. Да ладно, просто возьмем его вот так вот. Сначала сделала для вкусняшку, а потом уже, все остальное здесь будет. Я вам хочу рассказать о том, что у Дашуни дочки есть канал в Инстаграме. Нет, в Инстаграме нет, в Телеграме. Там у нее уже давно был один конкурс, где вы рисуете ее гачи персонажей. Этот конкурс еще проходил весной.
Вот. Но вы его можете сделать, вы можете, ну, поняли, да? Этот конкурс пройти летом, конечно. Никто просто не знал об этом канале. Все. Пока я кушала, она поговорила с вами. Вот. Крольчонок, какой мягкий. Все почему-то вот этих крольчат, ну, снимают видео зайчик или лабубу. Лабубу ко мне приедет 10 июня, пока у меня есть зайчик. А лабубу еще нету. Лабубу 10 приедет. Вот такой зайчик, он очень пушистенький, мягенький. Мягенький. Какой-то шарик, он так буршит, как будто бы где-то здесь или здесь. А, в ушке! У меня в детстве был такой же белый или розовый заяц, не помню. И у него там ушко было прямо это распоротое, и чуть шарик от него. У него там ушко было, ну, порванное в детстве, у меня был заяц такой же. Вот здесь на животе. А ты к бабе бегать пойдешь? Нет, не пойду, я видео записываю. А, окей. Там моя мама с моей сестрой идут к бабушке. Ну вот. Короче, я остаюсь дома, а там и снимаю для вас видосики. Дверь никому открывать не буду. Так. Вот такой заяц, он очень мягенький. У него такой вот хлястик. Можно прицепить сюда какого-нибудь брелоки сюда можно прицепить. Ну, вот это колечко сюда можно прицепить и сделать его как брелок и куда-нибудь повесить. Повесить. Бедный. Я не хочу, чтобы он повесился. А, вы еще дома? Так. Вот такой зайчик. У него вот здесь из искусственной кожи. Очень мягенький материал. Вот. Там заполнено все латочкой. Очень милые маленькие глазки. Посмотрите у него. Черненькие глазки. А, нет, у него не полностью черненький, у него беленький, а потом черненький. Вот. Очень мягкий зайчик. И удивительно. Вот, видите, здесь ничего нету. Но здесь носик. Ладно, это мой зайчик. Он у меня уже был. Ну, у меня еще в детстве был розовый или белый, не помню, заяц какой-то. У него на животе была ранка. Дырка имеется в виду. И ушко было распорото. Бедный тот заяц, нам его пришлось выкинуть. Потому что мы его попытались зашить, но у него везде все время появились дырки. Вот новый зайчик, но он не новый, мы его в 2024 купили. Там несколько таких зайцев, остальные подругам раздарила. Вот. Но он очень мягкий и пушистый. Пусть он пока посидит с ней. Кстати, пишите в комментариях, мне не нравятся вот эти вот, ну, имена, которые им придумывают производители, поэтому я придумываю свои. Пожалуйста, в комментариях напишите. Имя какое-нибудь я лайкну, вариант, и я так буду называть эту куклу в других видеохиках. И это мой... Так, первый у меня был, где я прохожу игру Мисс Голливуд. Второй был подарки от мамы на 8 на день рождения или 8, не помню. На день рождения. Или на 8 марта были подарки от мамы или день рождения. Да я уже не помню. День рождения или 8 марта. Короче, вот мое третье длинное видео. Еще у меня будет еще одно видео просто о разных новостях. Ну, третье видео будет еще одно. Четвертое. Вот сейчас третье записываю. Но это очень прикольный зайчик. Не заметила хвостик. Посадим его с этой куколкой. Вы пока в комментариях пишите имечко ей. Вот. Надеюсь, кто-нибудь... Кружки от печеньки. Вкусненько. Теперь лягушоночек. Он такой, его как будто бы мыли не до конца.
Да, как будто помыли и не досушили, он протух. А здесь вот у него шарики. Почему всегда на попе делают шарики именно в попе, где попа делают эти шарики антистресс? Нигде голова, нигде рот, нос, тело. Ну, лягушонка нет тела. А именно где попа. Почему всегда там делают шарики? Лягушечка пахнет невкусненько. Мы ее заново помоем. У нее очень милые глазки. Вот так посмотрите. Она очень миленькая. У нее вот такие блестящие ножички. Вот такой ротик. Он просто какая-то ниточка. Шерсть должна быть сама по себе мягенькая. Это моя сестра ее так помыла просто. А мы ее забыли высушить. Она вот сама вот так вот высохла. Потом мы ее, помоем и расчешем. Расчесывать лягушку в рифму. Она очень мягкая, прям как сквишек, но она очень милая. Пусть эта лягуха тоже садится к кукле. На протяжении всего видео я ее буду называть куклой, хорошо? Заколочки, там еще вторая есть, другая. Здесь вот такая вот заколочка, прозрачненькая. Она вот таким образом работает. Сейчас у нее вот такие красивые желтенькие блесточки в виде сердечек. И вот такой прикольный цветочек. Он не крутится, он вот в одной позе стоит. Цветочек резиновый. Вот. Полностью заполненный. Не так, что просто вот такая оболочка, внутри пустота. Вот. Звук прикольный. Здесь такие в виде сердечек, я вам уже это говорила. Давайте нацепим на мою недочелку. Моя челка вон там вот. А вот это вот была какая-то... Вот это какая-то недочелка. Не знаю, что это такое. Пусть будет челкой. Короче, в бок и заколочкой закаливаем. А вторая заколка, не знаю для чего. Просто ее сюда вот вцепите. Вторая заколочка в виде какой-то вот такой штучки. Ее провела моя младшая сестреночка. Здесь была бабочка, но ее провела моя младшая сестра. Там осталась последняя коробочка. Не буду вам показывать, что там внутри. Вот. Ай, как нос чешется. Работает таким же принципом, как там, не издает такого звука. Вот такая оранжевенькая. Это вот снова из резины. Желтый, пастельно-желтый, белый и зеленые точечки. Не знаю, вот это для чего, поэтому пусть на губе будет. Ладно. Пусть вот здесь. Остался последняя штучка. Убираем пока коробочку. Все упало. Только не на пол, а на стул. Я, если что, не стою, а сижу. Просто высыпаем это все. Первый это вот такой кошара. Почему кошара, не знаю. Это милый кот. Такой миленький котик. Рисовала я его по клеточкам. Он, наверное, там так залежался, что порвался. В этой коробочке так залежался, что порвался. Я его рисовала по пикселям. Вот. Это было очень сложным рисунком, но я все равно справилась. Вот такой вот. Он фиолетовый и синий. У меня под рукой больше ничего просто не было. Кроме фиолетовой и синей ручки у меня больше ничего под рукой не было. Сейчас уже в руках держу следующее. Ой, оно все чуть-чуть не Оно все чуть-чуть поломалось. Оно чуть-чуть поломалось, вот пытаюсь починить. Космонавта я пытаюсь ему голову починить, видите, она у него вот так вот смята. Вот я ему пытаюсь голову починить по-нормальному. Это светильник космонавта. У меня тоже такой есть. Подождите, сейчас принесу.
Я вот уже сходила, его не нашла. Но у меня есть похожий светильник. И это то же самое. У меня не было больше ничего такой. И я тоже это рисовала. Только синий и фиолетовой ручкой. Потому что у меня больше не было ничего под рукой. Вот. Такой милый космонавтик. Он может делать тоже такие же движения. Вверх, вот так, ниже, вверх. Он просто вот так, когда голову настраивал, она у него сильно смялась. Выбирайте 1, 2 или 3. Кто из вас выбрал вариант 2, он попадает вот этот милый Стич, который вырезан из коробки. С коробки вырезан. Но не с этой, с другой коробки он вырезан был. Если вы выбрали 1, то вам выпадает вот такая совушка. Хэллоуинская. А если вы выбрали 3, то вам выпадает вот такая милая панда. Конф-панда. А куда... Так. Вот это вот... Крем вот просто здесь стоит. Вот коробочка. Это, кстати, коробка от скрепок. Вот. Ну, короче, вот такие вот штучки. Бумажкинцы. Не знаю, куда мы их закинем. В коробку. Крем тоже в коробку. Кролика и лягуху тоже в коробку. И последнее. У куколки уже как раз застыл крем. Давайте посмотрим на ее ножки. Омолодились ли они? Посмотрите на ее ноги. Видите, блестят. Не знаю, там, наверное, это крем засох, что они блестят. Штаны я ей не мазала, а шортики, они у нее всегда блестели. А, забыла. Это просто мой перекус. Так, поставим. Вот такие наклеечки. Упала пчелка. Нафиг пусть летит. Бедная пчелка. Она улетела на пол и не нафиг. Так, вот такие бабочки. Одна вот такая просто розовенькая. Ее давайте наклеим на вот эту коробочку. Все вот эти наклеечки. Вторая розово-желтенькая. Вот так вот. Вот такая сине-желтенькая похожая. Даже по форме тела похожая. Стрекозулька. Вот такая милая бабушка. Она такая миленькая. Посмотрите, у нее даже личка есть. Все остальные просто безлицые. Ну, кроме стрекозки. Ладно, бабочку. Как ее зовут? Там, пчелку тоже поднимем. Наклеим на бабочку. Она не хочет клеиться. Наверное, обиделась, что я ее кинула нафиг. Ну, вот такая милая коробочка. Ну, все, в коробочке больше ничего нету. Все, бокс распакован. Ой. Ждите второе видео под названием «Новости Даши».